Все. Всем алохочки, алоха. Сегодня я сниму ролик про всех моих питомцев. Это мой второй канал, у меня есть первый, там есть ролик про игры, пыры. Это мой пес, Рыжик. Пойдем. Мне надо найти свою кису. Пошли искать. Пока будем искать, можешь его показать. Ну, всем привет, я оператор главный. Как его зовут? Ладно, переходим к главному. А вон! Она, я постуга. Они уже, чуть-чуть подружились. Чуть-чуть, пойдем в блок покажем. Это мой задний блок, тут будут челленджи. Хотя неизвестно какие. Я помню, шанджи расскажу. Потом тут, поставим такую яхтику. Ладно. Ну, его сниму. Короче, у меня сейчас телефоном все-таки будет бегать. Да ну ладно, вы тоже снимите. Наверное. Повернись, не задом, хотя бы лицом. Ну, Короче, пошли. Короче, идем в хомячков покажу. Хомячка. О, хомячка, ла-ла. Это дом. Туки-туки-тук. Туки-тук-тук-тук. Смотрите, Даня, покажи в камеру. Кош. Покажи. Тяп. Тяп. Ладно, пошли на улицу. Бум. Миша, тебе уже домой, Мишенька. Ладно.